Хочу вам показать работу русской выжловки в Волге. Сегодня какое число? 11? Сегодня 10 ноября. Охотимся под Хопкино. Ждем подъема. Жировка присыпанная, ночная. Собачка разбирается. Снег идет не переставая. Все присыпано. Вот стоим, ждем, когда выжловочка побудет зайца-белячка. Давайте подождем. Вот он пошел. Эх, не успел, здесь вот заяц прошел. Вот здесь заяц прошел. Сейчас собака здесь пройдет. Блин, маленько не успел. Здесь заяц прошел. Правильно, так он и прошел. Он и подстраивался. Пошло, да? Запись она идет. Вот. Молодец, умница. Стой, молодец. Умница. Снимаешь. Молодец. Умница, девочка.